здесь впереди нас пара. Мы вышли, я пробираюсь до бара. Я не скрипт, нет, я не знаю, кто это. Блядь, все в этом клубе сюда поглядывают, пока все в твоей студии не угадывают, что это за звук, он же больше, чем в тренде. Входишь в вал, сук, но мы не тусим на стенде. Времени пройти за мой стол. Для таких, как ты, тут танцпол. Хватит совать мои руки под свой подол, и потом ты не то, что в моей...